Привет! Сегодня я тебе покажу свой кукольный домик из бумаги. Вот моя девочка Сока-Бока. И это тетрадка. Надо открыть скотчик и первая страничка вот. Например, я стучусь, да? Сейчас. Например, я стучусь. Она может открыть только отсюда, потому что вот. Открываем вот здесь скотчик. И вот можно отсюда открыть. Еще можешь здесь посмотреть, потому что я заклеила, не хочу отклеивать. Тут коврик, можем снять. Это не обувь, это тапочки, это все домашнее. Тут у меня обувь вот такая. Тут кактусик. Идем дальше. Тут у меня идет мультик Губка Боб. Кто знает, пишите в комментариях. Вторая картинка у меня 13 карт. Какой звали, я не помню. И белый просто я не дорисовала. Ты не нарисовала. Ее Клео звали. Клео. Это она. Не волнуйся, я уже знаю, что нравлюсь тебе. Тут написано. Тут можно посидеть на диванчике и полежать на диванчике. Идемте дальше. У меня тут такая кровать, в которой можно снять тапочки. И лечь. Сейчас. Просто... короче, можно лечь. Дальше. Можно встать на коврик вот такой радужный. Тапочки я оставлю. Лучше. Вот, тут у меня стол. Школьный, типа школьного. Тут у меня телефон. Вот такой, с тратиками. И еще у меня тут кактус. Дальше у меня тут мой рюкзак. Что внутри? Что внутри? Сейчас посмотрим, что у меня тут внутри. Мы не можем открыть. Все, вот. Тут у меня вот так. Тетрадь по математике, тетрадь по русскому. Оператор, помоги. Вот. И пенал. И пенал. Тут у меня принадлежности. Из принадлежности у меня тут ручка. Вот такая сейчас. Такой бальзам для губ. Ручка. И... нет, просто карандаш. Ой, вот все такое миниатюрное. Типа кошечки. Ой. Вот, типа кошечки. Сейчас я все обратно положу быстренько. Оп. Закрываем. Вот ставим. И тут у меня уже моя любимая идет шкаф. Можно переодеться в школьную форму и как выходную, да? Толстовку, платье и 2 панамки. Сейчас я в домашнем. Не будем переодеваться. У меня вот мультики, поэтому не хочу вам сейчас показывать, как это выглядит. Этот дом, кстати, я делала 2 года назад, и мы будем с вами его доделывать, да. Вот, здесь у меня такая ванная, и можно искупаться, да. Вот, это можно отклеить, искупаться. Тут у меня губка, шампунь. Вот, шампунь. Дальше... у меня тут раковина. Ну, короче, можно тут, искупаться и полотенцем вытраться и одеть вот так, если одежду без одежды, поэтому можно так делать. Дальше у меня тут раковина, которая мыло, зубная паста и зубная щетка. Вы можете посмотреть в зеркало и может после купания вытрать свои ножки. Оп.
Дальше. У меня тут туалет. Скибиди туалет. Вот туалет. Тут стиральная машинка. А тут у меня утюг с гладильной доской. Тут можно погладить. Дальше у меня кухня. Кухня, которую я делала 2 дня. Я помню, как я это делала. Ну, вот холодильник у меня был такой некрасивый, поэтому я его переделала. Сейчас подделаем. Тут стульчик. Тут тоже можно сесть. Тут у меня вот такие тарелочки, стаканчики. Тут мне надо телевизор, еще что-то поставить, придумала. Тут можно у меня приготовить что-то, а тут шкафчики. Тут у меня ничего нету, а тут у меня... Ой, как плохо видно. Тут у меня мармеладки. Jelly beans. Jelly beans. Кто знает. Холодильник, который можно открыть. По-любому его открыть можно. Ой. Оператор. Сиди, подержи. Вот, тут у меня морозильник. И этот морозильник сейчас я отклеить хочу. Ну, когда я еще сделаю, что в холодильник. Морозильник, точнее. Арбуз, вода и яйца. Сейчас я вам покажу. Они мне сейчас порвутся. Ой. Ну, яйца такие. Ну, короче, вот такие белые, обычные. Дальше ставим. И все. Остальное буду с вами делать. Если хотите с вами, пишите. На этом все. Всем пока.